И всем привет, друзья, друзья, сегодня будем играть такую игру под названием, наверное, ее все возможно знают, по названием Тук-Тук. Я в игрушку не играл, я скажу, я даже не смотрел по ней видосиков, и мне будет интереснее играть. Кто это вообще такой? А субтитры есть. <ос lifted> <Wasn't there> <doute> как бы, надо сейчас еще субтитры <Writing> поставить, это, я не знаю, есть вообще, здесь субтитры, а то как-то переводить не хочется. я английский так сильно не знаю. чуть-чуть.

Не, подожди. На гейм эксит. Вы издеваетесь? Ну как я вам... Прикиньте, здесь озвучки нет. Некоторые слова надо дождаться типа утра, что такое понятно. Нажмите Space, чтобы починить. Это не знаю, это, наверное, ночной кошмар электрика. Хватит стучаться. А как бы у нас электрик, не знаю, вдруг он может даже быть сантехником. Я думаю, лучше это, ну, вы поняли, что делать. Выключать свет, а то я как-то не знаю, мне как-то сыкать. Будем чинить его. Вот. Вау. Офигеть. Он можно считать 3D-шный, но не 3D-шный, а домик 3D-шный, а вот чувак, ну он тоже можно считать 3D-шный. Эйти, она сделана как... Она... Подожди. Нет, лучше включай свет, на это ничего не влияет.

А, саунд. Какое это? И... Я не знаю вообще, но я думаю вы потом посмотрите, как это все переводится, просто у меня нету. Оставайтесь сказать, русской версии этой этого вот тук-тука. Просто я сюда. Ну да. Как бы мы сейчас идем, наверное, в лес. Так, давайте пойдем мы сюда. Давайте вниз пойдем. Это же нас к чему-то приведет. А вот это домик, а зачем мы тогда выходили? У, -у, у А, это типа мы как бы... Что? Мы устречь дома, что из дома, чтобы зайти. Ммм. Понял, понял. Не, не дурак, все понял. А время-то назад идт?

Прикольно, он, кстати, говорит. А я не понял, зачем мы спустились. Мы спустились, а почти не знаю, как это называется. Подвал, что это а Минута. Я если, если честно вообще не понимаю. Короче, наверх это подняться, ну, наверх, как бы. Ну, циферка, ну, стрелочка наверх. А здесь можно стрелками? Да, здесь стрелками по не можно управлять. Я думаю, лучше стрелочками управлять, чем вот головой. Э, клавой. А время назад вот я про это и говорил. Вот. О, у нас он сантехник, если не знаю, взломчик, тысячного уровня. Не. не знаю, это ночной кошмар электрика. Поэтому что он вспоминает, что ли, типа такого. Так ты что-то еще ж хотел вспомнить. Вспоминай. это, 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 это я думаю, вам не интересно. Вот, вот, это, вот он что-то вспоминает, как я понял. Грозочка. Кстати, я узнал по этой игре. Если есть гроза, то И когда гроза будет извинить, то там будет находиться монстр. А, да, кстати. Больше я ничего так не узнал. Время, кстати, идет. Эй, слышь, кто там стучится? Ну открывай уже ты эту дверь. Там же стучатся. Если стучаться, надо открывать двери. Это же, это не знаю, джентльмены может 3000. Нет никого вообще. Надо еще смотреть по комнатам. Вдруг там кто-то появится, а мы такие все. Это, это кто мне сейчас говорил? Я что-то говорил, не знаю, спаси что ли меня. Я никого не хочу спасти! Don't you hide from me. Что? Я не понимаю, со мной говорит кто-то. Я, я, я не знаю, я боюсь. Я боюсь этого человека, который со мной говорит. Это придет. Спать хочешь, что ли? Типа такого? Ну что-то то сказал. Некоторые слова английского я понимаю, некоторые вообще нет. Может он что-то хотел. Кстати. Мы можем прятаться. Кстати. Да, меняйся к сапу. Здрасте. Я да, не Я уже спрятался. Вот, вот, вот это вот поворот. Вот это вот поворот. Уже будем выключать свет. А, э, слышь? О, день. Хо, ну хэлло у тебе, незваный, незваный друг. Хайтон Сик, прятки, в, прятки в тьме, это тест, это здравствуй, на-на-на, uh, и no, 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 Подождите, мириси, или как там говорится? Мариуси, или как? По-английски? Хай, типа, спрятаться в тьме. Это тест Courage. Это что такое? YoPay, no, nain played for the game to end. Как по ней game to end. Игра закончена. А... О, и, и игра закончена. Game to end. А из... ну, ну, ну я это я не знаю. Я не понимаю этого маячков. Я по-английски не разбираюсь. А, кстати, надо. Надо было получить еще английский. Язычок. А, где я? Вот сейчас где? Я?

И раз, как он говорит. О, лампочки, кстати, чинит вообще в другом месте. Вечера. А меня за эту музыку не забанят? Быстрее музыка заканчивается, как ее выключить? Слышь, музончик. О, закончился. А какие тут авторские права? Музыка автора защищена такой, не знаю. Не авторское право на эту музыку сейчас сунут И все капец, короче. Да я помню, что там кто-то случится к тебе. Кто-то дебил он берет. Нет, слышь вниз. А, кстати, во, баг. Вот. Ну не бак, но такой, знаете. Можно вот так вот, можно считать, вот так вот делать, и можно время ждать. Тут время не работает, как я понял. А, понял, понял смысл игрушки. Мы идем в подвал, собираем, говорят, там, не знаю, время, опыт, все такое, это уровень, типа, проходим его, заходим сюда в дом, просыпаемся, типа, идем к этим часам, часы. Да подожди, еще постучись а, время как бы сказать набираем и он серел вверху часы а не не это ну когда мы полностью доберем короче вот а это я не понял а тут я не лампочку. ладно ну вот а, мы делаем уровень мы вот это вот как сказать а, вот это вот временно не знаю что-то а, забираем, у нас время идет. А время-то с ними не идет, когда мы стоим. Нам надо проходить уровни, чтобы вот, ну вот вы видите. Ну, я, я надеюсь, вы поняли, я, я объясняю, как не непонятно. А ну, что, откроешь? Открыл. Здрасте. Ну, Гейм был, точнее, не гейм. Нормально. Как будем? Нам опять надо искать этот эм, подвалик. Ну, второй домик, подвалик. Не знаю, как это назвать. И, кстати, еще вверх нужно подниматься. Вот, вверх. Вот вниз. На следующую тропинку, да? А здесь не будет. Я видел уже мысль, вы видели, там, не знаю, там со мной говорил, какой-то мужчина и какая-то девушка. Я видел, пока карте там девушка... Стоп. Здрасте. Как бы здрасте. Она исчезла. Она исчезла вообще. Ну игрушка, не знаю, нравится. Девушка тут была страшная, понимаете, я не знаю, страшная ли у нее голосовы были или нет. Но она выглядела себя, ну, не так уж и говоря, хорошо. Ну, вот, заходим, получается, в дверь. Вот, новый уровень, как я понял, да? глаз, так как я понял, где монстры. А дом это, это дом, это родной дом. Ну вот, еще один. Говоря, уровень. Опа, па. И мы продолжаем. Так. Ну что у нас тут? Вот тут у нас снаружи. Я монстры видел. Я уже увидел монстры, это это не радует меня. Я думаю лучше выключать свет, а то они наверное все меня видят и одна меня даже запарила. О, подвал есть. Да и мы все равно тебя не понимаем. знаю, это ночной кошмар. Ты... Да, он вспоминает, посмотрите. Вспомнил? О. Да я не понял тебя. Там что-то про глаза говорили. Я видел, кстати, еще на уровне глаз, так что я думаю, то, что этот глаз нам всю жизнь сломается. А. а что тут? Тут свет. Ты не вспоминаешь ничего? О, вспоминает, кстати. Помню, Отлично, вспомнил. Это мне сейчас вообще совершенно не нужно. Мне надо, чтобы ты вспомнил античасы, часы, которые были в доме. Хоп, все, мосты появился. Здрасте, воробушки. А -а -а, ну, она, по идее, говорит, когда мы... Ну, инстри... Нет, мосер? Глаз, вот он глаз, кстати. Есть, же... Кто это? Иди спрячься. Тут можно спрятаться? Да, тут можно спрятаться. Она не идет за мной. Еще монстр появился, да вы издевайтесь, короче. Деньсик, да что прячь? Она мне дверь закрыла. Слышь, быстрее. Хоп, вспомни. Сидите? Вот здесь можно посидеть. Кстати. А если тут монстр появится? А у нас есть маскировка. не знаю, уже в начале вот такие вещи происходят. Не знаю, может это так должно быть, может нет. Лучше hey, выключи свет, она там невидимая была. Вдруг я села, свет будет. У него он, он этот, ну, он этот трясет, Как вот Подсветник трясет, Да, ему мы сейчас сыкать. Я не знаю вообще. It knows where you are. И что? Что он еще сказал? Он этом что-то говорил про пря. Да она издевается, сейчас все время, вообще. Они меня зажали, ах вы, не знаю кто. Они меня зажали, представляете? Они мне свет весь поломали, она больше не знает. Их двое там уже. Да вы... А да, все, они меня зажали. Я не знаю, что сейчас делать. Да, хватит там стучаться, меня зажали, не видите? Да ты! Я сейчас не вижу никакого выхода, потому что они меня оба там зажали, она сейчас выходит, выходит и выходит. Я не знаю, как можно от нее выбраться. Может она вообще безутюбная? Да ты издеваешься. О, я вышел! Я проиграл? Нет. Она мне... Она мне время! Сколько? Раз, два... Она мне уже, значит, несколько часов забрала. Да они издеваются, наверное. Может они меня не убивают? Я сейчас умер или... Да, конечно, я же умер. Но я не видел вообще никакого выхода. Они меня с обоих сторон зажали. Ну не с обоих, но они меня зажали. Богу. Я не знаю, что еще сделать. Наружу выбраться нельзя, пойти к своему дому и радоваться жизни. не тумне я, если я вам скажу. Ой, вот, слышь. нет, включи свет. Свет включи. Нет, ну я думаю, на этом закончим. Просто здесь можно сохранить игру? Нет, сохранить игру нельзя. Эта игрушка, я не знаю, мне она нравится. Мы прошли, можно считать, как два уровня. <служдая> я понял, ты все равно на английском говоришь. Вот вы видите, вот, тут вот была, вот, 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 вот видите? Это от меня, а, это, это от меня, наверное. <служдая> ну, ничего, там просто тень виделась. Я подумал, это какой-то включится как свет. Можешь свой голову вот так вот? свет включать. Со светом, как я понял, они невидимые да? стали. Это худше, но я хоть свету, хоть что-то Вот он. Наш монстр. Он, кстати, наверху. Давайте его повстречаем. Почему бы и нет? Нет, я хочу на этом закончить, мы сдохли, я не хочу. Да что ты там, подождите, дайте я открою, умру, я думаю как-то. И закончим на этом серию, я хочу посмотреть на монстров. Да, здравствуй. Уже я там монстры видел. Так их так можно видеть. хоп Можно считать не глючок. Он за. Он что, он дверь запер? Ты что, дверь запер, что ли? А! It, ну вот, я сдох. А, я увидел монстра с девочку такую с ящиком на голове. Это, наверное, который я сейчас говорил. Мальчик это вот этот, о котором мужчина говорил. Это, наверное, вот этот вот призрак. А он, та девушка, это, наверное, вот это тоже девушка, которая говорит. Я вообще не знаю, Виндоу. что-то он про окно говорит. Он что-то с окном говорит. Я думаю, на этом закончим. И так с меня хватит уже. Ну, я уже не знаю. Игрушка, я не сказал бы, что будет страшненькая, но... Страшненькая. Страшненькая. Так что на этом закончим. Мы, в принципе, так, обозрели нормальную игрушку, увидели некоторых монстров. Увидели, как, ну, в чем-то смысл, можно считать. Тут надо дождаться до утра. А, ну и так вот. Я там еще видел, когда был мозг, я там видел каких-то рыб, что-то там, драконов, может, это новые какие-то монстры будут. Игрушка, я не знаю, буду проходить, но она не знаю, она... она можно считать такая интересная, но чуть-чуть такая страшненькая. Ну а с вами был Нексон. Всем до встречи, всем пока. Это был обзор игрушки Тук-Тук.